Так, теперь по поводу прописывания сирены. Получается, включаете сирену. Сигнализацию ставите на охрану. Берете любой датчик сигнализации. Так, на сирене нажимаете кнопочку программирования. У вас загорается индикатор. После этого, получается, у вас сигнализация на экране стоит. Включаете датчик, срабатывает сигнализация, прописывается, пищит один раз сирена. Так. После этого на сирене нажимаете 4 раза. Так. Выходите из настроек. И все, у вас сигнализация прописана к внутренней сирене. Поставили на охрану. Сработал датчик. Сработала внутренняя сирена.